Всем привет, уважаемые зрители! Добро пожаловать на мой следующий видос, который посвящен разработке под операционной системой Linux. И сегодня будет такая небольшая темка, но я думаю, что она в принципе довольно полезна для многих новичков, которые только начинают свой путь становления, так сказать, освоения операционной системы Linux. И я думаю, что многие из них могут столкнуться с такой проблемой. Когда мы часто переходим на Linux, мы начинаем пользоваться новыми инструментами. Новые инструменты — это здорово, это хорошо, на Linux много классных инструментов для разработчика, и в частности, мой опыт был не исключением. Я переходил на Linux с целью освоения редактора Vim, то есть изначально я пришел сюда только ради этого редактора. Это потом я уже оброс прочими там программами, тайловыми VM и так далее. Но изначально это был Vim. И допустим, у вас тоже может сложиться похожая ситуация, вы пришли ради Vim или какой-то прочей среды разработки, и она не имеет из коробочной возможности компилировать программы на C или на C++. И вы не хотите в данный момент заморачиваться настолько, чтобы настраивать какие-то файлы конфигурации, какие-то плагины устанавливать, которые часто требуют еще дополнительной настройки. Да? Вам хочется просто здесь и сейчас осваивать, допустим, комбинации вашего нового редактора кода и писать программы, и в итоге их компилировать, получать результат. Что же в этом случае вы можете сделать? Все очень просто. Все, что вам потребуется, это минимальные необходимые знания терминала. Здесь я уже предполагаю, что вы умеете хотя бы там перемещаться по папкам, ну, файл создать, удалить, там что-то скопировать и так далее. Здесь мы перейдем в папку, которую я предварительно создал для этого видео, и здесь я, соответственно, еще создал файл, в котором написан банальный Hello World. Вот, как видите, продемонстрируем, это просто Hello World. И, допустим, мы хотим скомпилировать эту программу, да, вот у нас есть Vim, мы пока не знаем, как прикрутить к нему компиляцию, не хотим возиться с настройками, плагинами, со страшным конфигом, который пока, да, так скажем, нам кажется довольно страшным, но хотим скомпилировать программу. В этом нам поможет набор компиляторов от разработчика GNU, который есть, наверное, на вообще подавляющем большинстве дистрибутивов Linux. Я, по крайней мере, не сталкивался с такими, на которых не было бы их. Это компилятор GCC, который используется для компилирования языка программирования C, и, соответственно, компилятор G++ для языка программирования C++. Ну, давайте я создал файл на плюсах, поэтому попробуем именно его. Базово напишем G++. В качестве аргумента мы должны передать наш исходный файл именно с расширением CPP. Здесь просьба заметить такой момент, что хедеры мы не указываем. Мы передаем в качестве аргумента только source файлы с расширением CPP. Далее воспользуемся флагом "-o", который позволит нам потом указать имя выхлопного файла. Ну, выходной файл — это, соответственно, наш исполняемый файл, или, как его еще называют на Linux, бинарный. Нажимаем Enter. Все, вроде команда отработала успешно. Нажимаем ls, чтобы проверить содержимое директории и убедиться в том, что да, действительно в директории появился новый файл с именем bin. И его зеленая подсветка нам дает понять, что это действительно исполняемый файл. Попробуем его запустить с помощью .bin. Нажимаем Enter и видим, да, это действительно Hello World, который вполне себе нормально функционирует. Такой момент, если у вас, допустим, source файлов больше, чем один, вы тогда должны просто перечислить их подряд. То есть буквально через запятую. Предположим, у меня был бы еще какой-то файл, там source cpp. Я беру его просто через запятую, перечисляю дальше. Причем порядок абсолютно не важен. В любом порядке, сколько бы у вас source файлов не было, хоть 5, 10, 50, ну, конечно, 50 уже не очень захочется таким способом, да, это скорее способ для коротеньких программ, когда вы только начинаете свое обучение какому-то языку программирования, ну, здесь мы подразумеваем C++ или C, и у вас там 2, 3, там 5 файлов, не более, да, уже для большего количества файлов, если мы говорим про серьезные проекты, уже нужны, конечно, системы сборки и, ну, и другие немного подходы, о которых я, наверное, потом когда-нибудь поговорю, но сейчас не о том речь. То есть для простых программ, вот вам, пожалуйста, готовый инструмент, G++ для плюсов, GCC для C, просто перечисляете подряд все source файлы без хедеров, "-o" и имя выходного бинарного файла. Также еще стоит отметить, что наверняка
вы захотите вашу программу дебажить, то есть отлаживать. Для этого нужно G++ передать в качестве аргумента flag-g. И также очень популярен flag-vall, который позволит компилятору дать вам большее количество потенциальных подсказок по каким-то проблемам, то есть варнингам, ошибкам. То есть вы таким образом даете, так сказать, ему команду, чтобы он делал более подробный выхлоп в консоль. Вот, в принципе, и все, ребят. Такой коротенький видосик получился, но я думаю, что он будет весьма полезен тем, кто только начинает свой путь в Linux, как я уже сказал. И я сам помню, я помню себя, я достаточно длительное время, кстати, так программы компилировал. Я не знаю, я, наверное, год так программы собирал, до той поры, пока Make не изучил, да. Вот, так что не пугайтесь, даже если вы вкатываетесь там в Linux, осваиваете Vim, вы молодцы, вы вообще лучшие. Вот, так что заходите в терминал, можете компилировать пока программы так, а по ходу дела там уже все научитесь плагинами пользоваться, настраивать и будете уже использовать более удобные, так сказать, средства, да. Но в принципе, опять же, для пары файлов вполне себе, по-моему, рабочий нормальный вариант, несложный. Что ж, все, ребят, на этом все. Спасибо большое за внимание. Подписывайтесь на канал, если контент, который я вам предоставил, вам понравился. Ставьте лайки и пока.